Всем привет! Наконец-то на моем канале вышло видео. Первое в этом году. Вот, начали мы уже заниматься мопедами, их ремонтом. Вот Альфа моего друга собирает ее. У него есть свой канал. Так, коротко расскажу. Ремонтирует ее. Сегодня уже был в городе, купил запчастей много. Собирает ее, довольный он. Вот так вот. Вот Альфа. Было 72 куба, уже поставил 110-ку. Сейчас тут 110-ка. По крышкам видно, двигатель еще точно не знаю, вроде старого образца. Вот Альфа еще такая вот. Тут мои запчасти со скутера, которые еще не продал. Вот. Кто знает, скутер взял на перепродажу. Вот у него такой здесь обогреватель. Ну тут плюс 10 где-то, да? Вот так вот. Пожалуйста, ну не снимай, я сейчас дуже бешеный. Просто капец. Что снимаю? Рубрика «Что-то пошло не так», да? Ста. Чего? Того що. Заебись, прокладку порвал. Новую сделаю, блядь. Хуйня. В любой сборке любого двигателя. В общем, вот собирал он уже все здесь, стоял, в общем, сорвал резьбу. Вот здесь. Новый картер купил, поставил на том, просто выбило. Щебнем, чем, я не знаю, в общем. И вот проблема была в том, что, короче, здесь стояло 72 куба, он поставил 110, и шпильки нужно ставить несколько миллиметров длиннее. И он что-то там крутил, не знаю, что у него там не получалось, и, в общем, итог, нету резьбы. Ну там немного, там только с краю так начало. Я думаю, все будет нормально. Ну, такой двигатель. Вверх ногами стоит. Более-менее живой. Восстанавливать его. В общем, как-то так вот.